Пим-пим-пим. Рассказывалось, как маленький мальчик Маугли, едва не ставший добычей тигра Шерхана, был принят в волчью стаю. Доброй охоты! Доброй охоты! Когда у тебя четыре. Тише ты, железная лапа. Да мне так удобней. Конечно, ему удобней. Ведь он же все-таки человек. Я волк! Я волк свободного племени! Дурачок. Не мешало бы тебе прыгать и лазить получше. Это не так просто, Маугли. Хорошо. Хорошо. Молодец, Маугли. Хорошо. Ты ведешь себя, Маугли. Но я ведь не хотел спустить с него шкуру. Это что еще за речи? Тише ты, железная лапа. Он ведь все-таки человек. Oh, my God.
хотели поймать Шерхана, а попался Хатхи. Мудрый Хатхи. О, Хатхи, я помогу тебе. Ну, что ты можешь, лягушонок? А вот что! Позор! Позор! Маугли бегает бульяном! Позор! Как бандерлоги! Позор! Позор! Человек. Конечно, человек. Только помни, Маугли. И Шерхан это знает. До свидания, Маугли. До свидания! Счастливой охоты! Да мы же не охотимся. Тебе счастливой охоты. Он все умеет, все знает. Как он без хвоста? Он такой же, только голый. Ну, знаешь, только человек может быть так беспечен. Ты не знаешь здешних обитателей. Как надо поступить? Зарычать! Убежать! Сказать, что надо. Я, мы, вы, они, мы одной крови. Вы и я. Он как и мы, только без хвоста. Он такой же, только голый. Oh, my God.
Почему я не предупредил его? Скорей! Я ничтожный пожиратель кореньев. Бросьте меня в дупло к диким пчелам. Отдайте меня питону Ка. Идем к нему. Да. А при одном его имени у бандерлогов дрожат их гадкие хвосты. Доброй охоты всем нам. Одному из нас не мешала бы победа. У меня внутри пусто, как в пересохшем колодце. Мы сейчас как раз охотимся. Пойдем с нами, Ка. Если, конечно, хочешь. У нас есть пожар! Все джунгли восхищаются нами! Мы самые умные джунгли! Великий народ! Мы достойны восхищения! Это правда! Мы все так говорим! Все джунгли восхищаются нами! Это самый умный мой ученик. И потом мы любим его, Ка. Я тоже знавал, что такое любовь. Сейчас я вам расскажу одну историю. Это лучше потом, Ка. Ведь бандерлоги ругали тебя земляным червяком! Где они? Мы думали, что ты знаешь. Вверх! Смотри вверх, Балу! Я видел мальчика. Он просил передать, что он в холодных пещерах. Спасибо, Коршун Чиль! Я тебя не забуду! Не стоит! Он сказал заветное слово! Он не забыл, он не забыл! Вперед! Так они называли меня желтой рыбой. Да, да, рыбой! Еще червяком, земляным червяком! Лягушкой, еще земляным червяком. Доброй охоты. Доброй охоты. Багира, я спешу. Я уже лезу вверх.
Как это они не разорвали меня на сотню маленьких медвежат? Так это и есть Маугли? Ты очень похож на бандерлогов. Я волк! Я волк свободного племени! Моя добыча будет твоей добычей. Храброе сердце и учтивая речь. Бандерлоги, хорошо ли вам видно? Мы видим, и я отправилась бы прямо к нему в пасть. Никогда больше не буду просить помощи у Каа.